Всем привет, меня зовут Венера, и сегодня мы вместе приготовим необычную закуску из самых обычных продуктов. Погнали! Все необходимые ингредиенты указаны в описании. Картофель отвариваем в подсоленной воде и укладываем в форму. Далее давим дном стопки, оно обязательно должно быть плоским. Отправим в духовку на 15 минут. Измельчаем маринованные огурцы, лук и селедку. Размешиваем с ложкой дижонской горчицы. Достаем из духовки наши картофельные корзинки, укладываем начинку, посыпаем укропом. Вуаля, все готово. Я говорила, что это будет просто, но не менее вкусно. Обязательно попробуй.